нясе свой крыж, хтось маўчыць, а хтось крычыць, хтось за дом і за сям'ю, а хтось за краіну сваю. Калі бярэш так цяжар не для сторыс і піар, тут не фільтр, не монтаж, ці па суці ёсць багаж. Света, што ты нясеш, што гаворыш, куды ідзеш? Кожнай суботай без прыкрас мы разбяром усё для вас. Света, што ты нясеш, тут палітыка ці трэш? Сергей і Ксюша без прыкрас раскладуць усё для вас. Хтось еўропе, хтось у стрыму, пастагрому, справах дым, хтось абяцае цэлы свет, а на выкадзе толькі блеф. Тут эксперты, там гуру, а там каментар на вятру. Кожны нібыта пры справе, а па факце шум у траве. Света, што ты нясеш, што гаворыш, куды ідзеш? Кожнай суботай без прыкрас мы разбяром усё для вас. Света, што ты нясеш, тут палітыка ці трэш? Сергей і Ксюша без прыкрас раскладуць усё для вас. Калі хочаш быць у курсе без лажы, без куліс, Сергей і Ксюша, Ксюша і Сергей разбяруць увесь гэты мікс. Света, што ты нясеш? Света, што ты нясеш? Добрый вечер, сябры. Ідзе ў меня нейкае эха. Цікава, адкуль? О, скончылася. Ну что, сябры, фонит, да? То я вообще не понимаю, где она играет. Нифига себе. Ну все, не павінна фаніць. Яшчэ адзін тыдзень у эміграцыі прайшоў. Блин, фоніць. А чаму? Зараз. Так, тут четко. Блин, а что за фигня? Опять начинается. А вот так? Ну все, ну окей. Все четко. Все четко. Так, ну и вы на всякий случай, все, не фонит. Сябры, пробачьте деда полупенса. Ось, пакуль нет. Я спадзяюся, что все будзе ў парадку. І сёння мы з вами с толком, с чувством, с расстановкой проведем гэты вечар нядзелі. Обсудим. У нас сёння будуць вельмі такие складаныя пытанні. Я ж думаў сёння зрабіць, но уже зараблю потом про Волечку, Токарчук, но ультиматум, флешмоб с этим, с белым орлом, с узнагородами, со Скіндеровым. Жудасная рэч здараецца, наколькі я разумею. Ведаю, то бок, ён быў ужо прызнаны палітзняволеным, і тут яму пачынаюць прапіхваць тэму, што ён небяспечны для Літвы. Чаму? Непонятна. Магчыма, улады маюць рацыю, мы ж не ведаем, но на фоне гэтай гісторыі выглядаюць так сябе, но бачыце, шмат у каго з нас, сябры, увогуле цяжка несці свой крыж, да, а тут за мяжой і пагатоў. Так, ну што, гэты тыдзень таксама быў для многіх беларусаў вельмі дрэнным, плюс зараз эскалацыя сітуацыі вакол
Украіны, якую мы абсудзім крыху пазней. Ну а вось з апошняга я хачу перадаць вялікі прывет матольке. Спадзяюся, што карма цябе дагоніць, а если не дагоніць, то дагоніць нешта іншае. Вось яшчэ аднаго чалавека з Мар'інай Горкі, Яну Гурыновіч, асудзілі па справе гаюна. Памятаем, Антоха, цябе памятаем, хорошы ты хлопец. Вось в Партугаліі ты там сядзіш, ну, спадзяюся, вернешся ў Беларусь. Аддзячаць цябе людзі. Вось, ну і яшчэ бачыў на тэлеграм-канале Балкунца. Сёння ён аставіў гэтае паведамленне, што па справе гаюна было асуджана 31 чалавек. Ну и это оценочное суждение. Люди были сознательно заведены в капкан, это неведомо. Вось, но то, что за это никто не понес ответственности, это факт. И Франек, гэты там шэры кардынал, сядзіць сябе там, дзе сядзеў. Ну, сябры, да, все дрэнна, но есть одна добрая навіна, и не могу ею не поделиться. Антон Брухан, наш любимый, былы чыноўнік брэсцкага аблвыканкама, вось, пабедзіў на выбарах на выбарах у сродку каардынацыйнай рады, вось, і зноўку стаў спікерам 4-го склікання. Так што ўсё ў парадку, сябры, ўсё ў нас у парадку. Чыноўнікі займаюць ключавыя пасады, былыя чыноўнікі, былыя служкі Лукашенко займаюць ключавыя пасады ў дэмакратычных сілах. Вось такой вось у нас, как же это, 1984. Вось такі у нас Оруэлл, да? Ну мы же все понимаем, так? Да. Нагадаю, што ў выбарах 4-го склікання прыняла ўдзел усяго 2000 чалавек, так што ні ў каго няма пытанняў, што наконт легітымнасці гэтага утварэння дэмакратычных сіл вось быць не можа. Вось, ну і сёння Антона павіншавала наша каліфарнійская сонечная каралева, што ён с нами. Так, захожу, сябры, я ў чат, гляну, что там у нас, як, что там чутно, видно. Так, все слышно. А что про Токарчук? Не, ну Токарчук там есть. Да, з Кіндераву трэба ўцякаць з Літвы, пэўна, офіс Света на яго літоўцаў нацкаваў. Калі Света поедзе да Хуана Гарсія. Дарэчы, Хуан Гарсія аб'явіўся недавно. Ось сёння я глядзеў ягоны кароткі такі ролик на мінутку, і ён сказаў, што ён у парадку, што ён удзячны Дональду Трампу, што ён удзячны чыноўнікам Амерыкі, што яны яго вызвалілі. Зараз ён вывучае мову ангельскую. Вось, все у яго добра. Ну, как бы, ну, грошы ў яго есть, калі ён жыве ва Флорыдзе, там дарагі гэта край, то все ў яго ў парадку, сярошкі. Вось, ну так, крыху, как-то кажуць, крыху пацярпел, вось, пасядзеў крышачку 5 год, но я думаю, што калі б, напрыклад, у мяне быў выбар, я ведаю гэтую сістэму, пасядзець 5 год і потым выйсці і жыць ва Флорыдзе, я б, конечно бы, уже на сённяшнюю галаву зрабіў бы гэта. Так, мне піша сябры, што плохо идет картинка, да? Блин, ну что такое? Видеопоток поступает слишком медленно, непонятно. Нет, са зміцерам я не перасякаўся, у яго на 18 гадзін по Варшаве, у меня на 19:15. Не-не-не. Так, ну, не вижу я, иде стрим. Ну, что-то такое тут нібыта ідзе. Ладно, окей, Василина, дзякуй за донат. Дзякуй за донат. Так, ну что, сябры, мы працягваем і едзем далей.
ведаеце гэтых цудоўных хлопцаў. Вось Александр Кабанаў выклаў у Facebook колькі там дзень-два таму гэтую фотачку з цікавым подпісам. Блин, складаная, але паспяховая камандзіроўка. Я, ведаеце, я сразу подумал, что, ну, там чуваки ездили в Варшаву к Бураму, Вабу, те дали там им грошаў на какой-нибудь, на господарку там, да, придворовую, там каких-нибудь курят разводить, рыбу. Вось, но не, вось, Белсат піша, што ганялі хлопцы ў Кіеў на сустрэчу, ганялі яны туды сябры з таемным дакладам. Вось, з таемным дакладам. Мне тоже вось цікава, да? Можа, там нехта не задумваецца, так, але а хто іх ввогуле упаўнаважваў, чыйго імя яны ездзілі у Кіеў і размаўлялі там і паказвалі гэты таемны даклад. Ці ўжо, можа, мандаты ім хто даў. Вось. Я, напрыклад, ведаю, што гэтыя хлопцы сядзяць на грантах, вось, і перад народам, ладно, народам это уже слишком, перад беларусамі яны не справаздачацца. Ну, у прынцыпе, я скажу вам шчыра, я не супраць, да, што яны, гэтыя людзі, дзеляцца з украінскімі ўладамі інфармацыяй і пра рэжым Лукашенко даюць інфармацыю. Я толькі за. Вось. Калі яны там перадаюць, што факты рэтрансляторы на мяжы ёсць, факты пра ваенныя аб'екты, факты пра пастаўкі, супрацоў, это все как бы четко. Вот. Но мне просто цікава, да, что был объявлен ультиматум Лукашенко, вось, Украиной, Киевом. Мне гэта, блин, ну честно скажу, не вельмі падабаецца, вось. І на гэтым фоне гэтыя людзі, блин, поехали в Киев, наколькі я разумею, я читал этот артыкул, прадстаўляць інтарэсы беларусаў і Беларусі, вось. Но мне непонятно, як гэта могуць рабіць людзі, якія ўсё жыццё былі часткай беларускай сілавой сістэмы. Вось. І мне, ну, насамрэч цікава. Да, у іх там было збольшага пра заводы, пра тое, што ўсё працуе там, значит, на Лукашенко, на Путіна, пра тое, што мілітарызацыя ў Беларусі ідзе поўным ходам. Вось. І, ну, наколькі я зразумеў, яны адпрацоўвалі такую павестку, якая, напрыклад, мне не вельмі падабаецца. То бок не Лукашенко уцягвае Беларусь у вайну, вось, а типа, што у Беларусі ідзе мілітарызацыя, все працуе на Расію, вось, і можа, как бы, ну, это реально прадстаўляе вялікую пагрозу Украіне, вось, і што, ну, не ведаю, что, а может быть, это реально как бы цель законная Беларусь. Потому что вот это вот Кабанова хутка будзе вельмі цікава, ну, насамрэч, оно такое, это ж, блядь, не голубей кормить на площади против завода АКБ. Тут, если Зеленский же, ну, не жартуе, ну, на мой погляд, ён не жартуе. І калі Украіна абрушыць удар по Беларусі, калі вось стаіць такая зараз такое пытанне, то, блядь, непонятно, почему вот эти вот люди, менты, прадстаўляюць беларусаў і вырашаюць гэтые пытанні. С Украінай зразумела, Украіна зараз б'ецца за то, каб выжыць, за сваё існаванне. Вось. І то, што яна выкарыстоўвае Белпол, вось, который там типа от беларусаў, понятно, да, что Украіна будзе размаўляць зараз не з тымі людзьмі, якія за Беларусь, да,
А вось з такімі, которые скажуць: да, мы все понимаем, конечно, мы вас падтрымліваем, мы все понимаем, і гэты голас будзе залічаны, нібыта голас беларусаў. Ну, наколькі Жыгар Кабанов, Купрейчык нацыянальна арыентаваны, блин, ну, я думаю, что нават і распавядаць не прыходзіцца. Вось. Да, блин, ну, блин, понятно с ними все. Вот, а так они туды поехали. Значит, то, што яны мелі контакт з вышэйшым там кіраўніцтвам, з сур'ёзнымі людзьмі ва ўкраіне, гэта, ну, падымае іх как бы статус, узровень, да, это уже не мы ж займаемся справамі. Я думаю, што хутка на наступным тыдні, калі там на наступным эфіры на Белараша Today у Казарцева, да, я думаю, Жыгар вообще лопнет от счастья, от гонору, что ён таки это забрызгает там Лукашука, забрызгае всю студию. Вось. Так, ну вось, такое, короче, вось такое. Да, калі вы не чыталі артыкул, пачытайце. Я, напрыклад, не ведаю, то если вот эти вот хлопцы і хто там яшчэ з імі ездзіў, яны атрымаюць нейкія бенефіты, может ім там подкінуць, ну, на грантах нешта типа вы карыснае там для нас, да, то чаго ад гэтай паездкі і ад гэтага даклада чакаць беларусам незразумела. Ну да, Белпол не заклікае там, ну, просто что там, ну, наўпрост бейце там по Беларусі, гэта законная цель. Не. Вось. Ну, тэзіс яны прасоўваюць, на мой погляд красамоўны, што Беларусь гэта вялікая ваенная праблема для Украіны. Вось. То есть они не прасоўвалі, не казалі, што Беларусь гэта народ-закладнік, што там тысячы палітвязняў, то эскалацыя можа быць выгадна, як піша Павел Усов, выгадна Крымлю. Вось. То наступствы могуць быць жахлівымі для самых беларусаў. Яны пра гэта не кажуць. Яны все там типа Беларусь, яна з Расіяй працуе, там мілітарызацыя, там дают. Вот. Понятно, что Лукашенко пагроза. Вось. Но а хто будзе павінен вообще быць на такіх сустрэчах, каб адстойваць Беларусь, што Беларусь не павінна быць мішэнню. Не павінна Беларусь быць. Понятно, што Украіна гэта незалежная суверэнная дзяржава, і яна сябе бароніць як можа. Вось. Но чаму вот эти вот люди с таким вот, с такой вот повесткой поехали туда и рассказывали там то, что я так думаю, не понравится белорусам. И еще сябры, перад тым, як я запрашу ў студыю працягнуць гэтую тэму спадарню Ксюшу Пляшкову, хочу вам показать вельмі красамоўны момант, может быть, ну, мало ли хтосьці думае, што гэта шчырыя беларусы, якія спят і думаюць, как бы вернуться в Беларусь, перамагці там. Я думаю, что нет, у них тут все клево. Вот, кстати, Оля, да, там говорила, ты докажи, что мы на грантах. Ну вот, пожалуйста, тебе Кабанов, и про тебя, Оля, есть у меня тоже. Я получил финансирование. И я не хочу этого скрывать. Долго этого добивался, и я получил для того, чтобы... Не на этот канал, для того, чтобы работать. Вот. Значит, поэтому я в этом не вижу абсолютно никакого греха.
у меня микрофон не работал. Не работал микрофон. Окей, окей, окей. Сейчас. А я что говорил? Я вам вот что говорил. Я говорил, что сейчас покажу вам. Так, так. Вот что я говорил про Жигаря. Он сказал на этой тусовке, на этом заседании, я бы санкционировал все тотально. Это может быть не по закону, но по душе. И тут вот я хотел это особливо подчеркнуть, да, как у Лукашенко, как у силовиков. Вот, они как там были, да, начальниками медвытрезвителей, вот, и тут они просовывают белорусам вот эту вот карательную логику, карательные алгоритмы. Вот, только что они там тогда были у Лукашенко, а сейчас они тут не у Лукашенко. Так, ну что, сябры, давайте будем звать Ксюшу. Ксюша, привет, заходи. Заходи, я пока читаю. Так, я вот еще сейчас разговариваю, вижу там с Дмитрием. Ксюша, привет. Вот Дмитрий включает трансляцию. Так, ну что там у тебя? Нормально все? Ну, Так, или нормально, смотри, привет. подожди, сейчас, подожди. Тут Меня как слышно? бы, да, слышно хорошо. Тут Дима пришел. Давай, может быть, тогда, друзья, у нас прямой эфир, вы же сами понимаете. Сейчас зайдет Дима Скиндерев, и мы с ним поговорим сразу, да, чтобы он нас не ждал. Я ему пишу «Заходи». Вот, сябры, дайте, пожалуйста, обраточку, как там звук. Звук пропал. Почему? А вот так все должно быть нормально. Все, Микола, дякую. Звук должен... Ну, вот зависает тебе сегодня. Зависает, я вижу, что плохой интернет. Сейчас я выкину телефон на улицу. Зависает. Так, ну выкинул, короче, на улицу телефон. Так, ну он говорит 3 минуты. Скажи, пожалуйста, что вообще ты думаешь про поездку и про доклад тогда секретный, закрытый, то есть не секретный, закрытый доклад Белпола на встрече в Киеве? Ну, в самом докладе не вижу ничего плохого, это прекрасно помогает Украине. Но только пока это будет на помощь и Беларуси. То есть нужно не забывать, что у нас есть свои интересы. Вот я не знаю, там есть моя эхо или нет, потому что я себя чуть-чуть слышу. Ну, нормально. В общем, пока это в интересах, конечно, интересы совпадают с интересами Украины, все хорошо. Но наши интересы заканчиваются там, где на нашей территории может возникнуть война. Там наши интересы чуть-чуть разойдутся, потому что самое главное на сегодня, чтобы война была локализована и не выходила за границы ни в Евросоюз, ни в Беларусь. Как бы там ни было, все-таки Беларусь хоть и косвенно участвует в войне, но таким же образом участвует КНР, там Азербайджан помогает тоже, КНДР, само собой Иран и куча других стран, но почему-то на них я не вижу санкций никаких, и никто не собирается по ним ударять. Вот. Опять же, те же ретрансляторы, если говорить про них, то была новость от февраля, кажется, где Зеленский намекал, прямо он не говорил, но намекал на то, что произошла какая-то спецвылазка по уничтожению ретрансляторов в Беларусь. Было парочку уничтожено уже, то есть они могли это сделать тихо. Вот. Сам ультиматум выглядит странно, поэтому вопрос, какой там был доклад и почему это нельзя было сделать удаленно, для чего была эта поездка, выглядит это все странно, тем более, что эти люди говорят о том, что они представляют белорусов, то есть меня в том числе, и отвечают за какой-то там правопорядок. Нам ничего не рассказывают. Как бы я немножко чувствую себя обманутой в этот момент еще. Понятно. Ну вот, я сейчас отключил я наше видео. Ждем, сябры, мы ждем Скиндерева. Это, блин, я плохое качество картинки, сябры. И не ведаю, что робить. Все у меня с телефона идет. Короче, был такой прикол. Я был там на каком-то сайте пропагандистском, да, белорусском.
вот, лукашенковском, и там написали, походу, у Петрухина, он точно не на грантах, у него ни интернета нет, ни хера. Ну так, прикольно. Танчики, не рублюсь, в игры не играю Ну, коленки. в компьютере. Так, ну что, сейчас я Да. посмотрю, где там Скиндерев. Так, Скиндерев пишет 3 минуты. Так, ну сейчас он зайдет. Так, ну я тоже вот думаю про, значит, про вообще представительство, да, что помогать-то можно и нужно другим этим, но вот в качестве представителей, в качестве людей, которые как бы за Беларусь, вот, ну вот почему, вот даже смотри, сама вот Украина, да, она же разговаривает, вот как бы, вот Тихановскую они пригласили, да, э, они разговаривают с теми людьми, с которыми им, ну, просто удобно для их целей. То есть вот им нужен белорусский голос, пожалуйста, вот мы общаемся с антилукашенковскими Это в структурами. целом не нужен был голос. В целом это выглядит как нужно давить на Лукашенко. И разговаривать не только с Лукашенко. Просто через Тихановскую, через Пайпол и прочих. Так, Ксюша, я просто, сябры, я просто жду этого, жду Скиндерева. Сейчас он выйдет, мы с ним поговорим, и мы продолжим тогда про... Там я еще нарезал сегодня или вчера Латушка выступал очень искрометно на Белсате, как Я не всегда. слышала как раз. Не успела Як, смотреть. як завсёды. А так, все, он отправил запрос. Так, подожди, сейчас я выхожу. Так, вот он есть. Сейчас, сябры, Отлично. сейчас мы будем... так, нет, запроса я не вижу. Так, бел покер, все есть. Сейчас, сябры, разрешаю. Алло, Дима? Привет, привет. Добрый Так, вечер. привет, Добрый. Дима. Так, сейчас смотрю. То они получали эти деньги, да? Значит, потом я открыл YouTube-канал «Право голоса», где начал раз в неделю стараться, бывает раз в 2 недели, про наших деятелей, про Координационный совет, про штаб Тихановской, про окружение. Да, и вы же понимаете, что этот материал не последний. Это конкретная коррупция. А коррупция, она не может работать сама по себе, не может там Франк Вечерка распределять 500 миллиарда денег, ни с кем не делившись. Вот и все. И получается, вот знаете, вот у меня в Беларуси был канал «Бизнес не по правилам» с Дмитрием Скиндеревым. Я вам скажу сейчас, просто я от этого канала восстанавливаю коды, и надо его восстанавливать. Потому что здесь идет чистый бизнес, всплывают новые и новые схемы, новые и новые люди. Ну и кому-то я, получается, просто наступил на хвост, потому что я никогда не поверю, чтобы, значит, вот это вот то, что меня сейчас признают угрозой нацбезопасности Литвы. Ну, я очень надеюсь, что миграция разберется и без судебных решений. Да, ну, я не хочу наговаривать, потому что, как бы, я давно в Литве живу. Бизнес мой первый здесь еще был в 27 лет, когда я здесь имел с другом компанию, значит, по грузоперевозкам. Из-за этого, ну, очень рассчитываю, что в миграции все обойдется. Но то, что это политически мотивировано, я уверен 100%, потому что я не могу пока раскрывать, кто мне за вот только эту неделю сказал, почему это получилось, но люди точно мне, очень доверенные мне, и люди серьезные сказали, ты зацепил тему денег, которые отмывались на протяжении стольких лет. Деньги, деньги, деньги. Вы знаете, что самое обидное было, что ведь я, знаете, как не переживаю, что меня лишат ВНЖ. Я потерял много денег в Беларуси за свою гражданскую позицию, что я был против того, что происходило в 2020 году, да? То есть, ведь же вопрос не в этом. Вопрос в том, что просто розовые очки, когда слетают, становится очень больно, потому что я понимаю, что самое главное, что интересовало очень многих политиков, это Тихановская как бренд и получение на нее просто денег. Вот и все. Это самое обидное.
Но вы не ответили на вопрос, а что с вами будет дальше? Говорят, кстати, звук ужасный. Смотрите. Если пишет Сергей. У меня звук ужасный. Ужасно проблема с интернетом. Вот и все, что. У меня звук ужасный. Нет, просто с интернетом, наверное, Сергей, я так понимаю. Мне хорошо это слышно вас. Да, я тоже вас слышу прекрасно. Смотрите, главный вопрос, что будет со мной? Да, хотелось бы узнать, что вас ждет. Смотрите. В каком виде вообще вам предоставили, вызвали? Вот, ну, хотелось бы это узнать, потому что Тихановская, что из себя представляет, я думаю, большинство зрителей этого канала знает, понимает, и про связь с деньгами и тем, что у них есть крыши, как бы. Я тоже думаю, что большинство людей понимает, поэтому хотелось бы узнать немного именно сам процесс. Смотрите, гадать не умею, мелофона у меня тоже нету. Что будет дальше, я узнаю, когда схожу в миграцию. Я как бы нанял адвоката, естественно. Я пойду как в нормальном демократическом государстве, которое верховенство права находится на высшем уровне, понимаете, я пойду как положено пойти в миграцию, чтобы ответить на все вопросы, подготовлю документы. Почему мне написано, что у меня написано, что докажите нам, что почему вам до сих пор нужно убежище. Но на самом деле, если нужно доказать только это, то у меня просто надо включить принтер и показать последние уголовные дела, аресты, всевозможные. Какие уголовные дела можно узнать? Просто 12 штук, это прям так крупно. Смотрите, около 10 дел, там 10 или 9, понимаете, они же не вскрывают. Но при очередном обыске в Новополоцке мой бывший бухгалтер, когда спросил у сотрудников КГБ, так а сколько у него дел? Они говорят, сегодня уже 8. Нет, подождите, я понимаю, но когда идут с обыском, потому что у меня было 3 обыска дома, у меня есть 3 протокола обыска, и там всегда перечислены дела в любом случае. Нет, когда приходит КГБ с обыском, вам не рассказывают ничего. Ну, блин, не рассказывайте мне, ко мне 3, что приходили как раз в Новополоцке. У меня... В Новополоцке, где нас в Минске. Смотрите, на самом деле я ни в коем случае вам ничего не хочу рассказывать. Я вам рассказываю, как приходят ко мне. У меня, например, 3 обыска было только у матери за 1 месяц. 3. Последний был в 9 часов вечера. Когда мама моя спрашивает, зачем вы приходите в 9 часов вечера, сын здесь никогда не жил, они говорят, поступило задание сверху. Это когда приходил Губопик. Ну, то есть, понимаете, да? Значит, это показывают, а это говорит сверху, вы поймите, мы тут, говорит, с Витебска. Да, окей, но когда у вас происходит обыск, берут понятых, 2 человек. Да. Подписывается протокол обыска. Да. В поле обыска написано, что вот такая-то фамилия, подозреваемый либо свидетелем идет по таким-то статьям. У меня было первый обыск был как свидетеля, там были статьи. Во 2-м и 3-м обыске тоже я уже шла как подозреваемый, там были статьи перечислены. Я понял. Еще раз объясняю. Например, если Губопик, то по Губопику у меня 1 статья, 208-я 3. Это как обычная организация преступной группировки. Что именно, не знаете? Если по КГБ, то я экстремист. 15 сентября возбудили уголовное дело 25 года, что я экстремист. У меня все есть бумаги, адвокат сфотографировал, мама адвоката, и она сфотографировала, по поводу чего на меня возбуждено уголовное дело. По старым делам, которые у меня есть, я могу их просто примерно перечислить, за что у меня там оскорбление суда, там, значит, призыв к санкциям, призыв к протестам, ну, в общем, все, что можно было, ну, народное и ненародное, в общем, все у меня это есть. А в смысле, вы имеете в виду, у вас это давно было? Вот, то есть, когда вы еще были в Беларуси? Это первое уголовное дело у меня было, когда я уже был в Литве. Первое дело они возбудили, чтобы они попробовали первым уголовным делом, значит, через Интерпол задержать меня в Европе. То есть они возбудили по экономике уголовное дело дать взятки должностному лицу. Так, если вы есть в Интерполе, то как вас могут вообще, в принципе, как могут поднимать вопрос, целесообразно ли вам представлять международную защиту, потому что если вы есть в Интерполе, то у них есть доступ к вашему делу, по сути. К тому, что вы обвиняетесь, и вы преследуете режим. Вы действительно в Интерполе? 21 -го 21-го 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 21-
Я знаю, что с 21 года, когда я подал в миграцию на ВНЖ, первый раз мне сразу сообщили, что я в Интерполе. В розыске. Но когда вы все равно, когда вы Я не снимал его. вообще в последнее время? Еще раз спросите, я не услышал. Да-да-да. Говорю, вы из Литвы выезжали вообще? Ну, какая-то очень такая связь, она очень замедленная. Вы из Литвы выезжали? Да, у меня же есть синий паспорт по конвенции 53 года, travel паспорт. Я по нему езжу по Европе. Просто если вы есть даже с travel паспортом, если вы есть в Интерпол базе, насколько я знаю, из-за этого у людей проблемы, их задерживают даже в другой стране, в которую вы приезжаете. Вот я очень часто езжу во Францию, в Германию, в Польшу, у меня никогда не было проблем. Это интересно. Просто, я не знаю, даже Интерпол базы, может быть, даже пробиваются. Просто если вы действительно есть в базе Интерпола, то им не нужны никакие доказательства. Просто если вас... Ну, и мне кажется, это можно как-то уточнить. Шпионаж или что-то еще, то, по-моему, логичнее человека просто задержать, допросить как по любому уголовному делу. Если они в Литве хотят вас в чем-то обвинить, то нужно заводить дело, нужно проводить следственные действия. А потом уже, вообще, в целом, зачем депортировать человека, который служит шпионом, как они, наверное, считают, потому что такое еще угроза нацбезопасности? Скорее всего, что они шпионаж, скорее всего, подозревают. Если они так подозревают, то такого человека нужно не высылать, его нужно скорее обменивать. У них же литовцы сидят сейчас в Беларуси, я не понимаю такой логики. Понимаете, в чем дело? Если бы я был каким-нибудь шпионом, либо завербованным агентом, то, я думаю, меня бы не вызывали в миграцию, а мне бы постучали в дверь. А могли бы, кстати, и не стучать, они имеют на это полное право. Да, а в чем тогда вообще суть? Вам не предоставили вообще? По той статье 90.1, что они мне предоставили, там либо я был осужден судом за какое-то грубое преступление здесь, естественно, этого не было, потому что я соблюдаю и уважаю законы, страны, в которой я живу, в Литве. Значит, второе, там, что обманным путем получил ВНЖ, это тоже ко мне не подходит. Из-за этого я прочитал эту всю статью, я вообще не понимаю, что я могу по этой статье что-то добавить. Интересное дело. Так, Но то, что это дело неспроста, это нам точно известно. Мы же понимаем. Ну что? Если есть время, я могу что сказать. Мне интересно про связь с офисом вообще. Какой у вас конфликт произошел? И почему вы в оттуда ушли? Почему? Какой может быть конфликт? Нас жестко... Вы линии шли вначале, то есть, насколько я понимаю, при выборной кампании участвовали. В какой момент ваши пути разошлись? Смотрите, я не участвовал в предвыборной кампании, когда посадили Сергея Тихановского. Я просто, звонился Светланой и предложил их встретить в Витебске. Я действительно их встретил красиво, ночевали они в итоге у нас там с другом. Мы сначала вечером поужинали в нашем ресторане. С деталей в целом просто. То есть суть только что я не участвовал в предвыборной кампании Светланы Тихановской. Я просто встретил и на утро проводил их и пожелал им удачи. А вы говорите, значит, вы в офисе работали? Как-то вы в офис попали, да? В офис, по просьбе Светланы я приехал в офис в конце ноября. И до, наверное, 24 декабря я был там. Потом вернулся где-то там 15 числа, 15 января. Дима, Но все это время я был на всех созвонах, на всех конференц-связях. Я всегда присутствовал. В офисе каждое утро были планерки. Это без шуток. Я присутствовал на планерках. Я просто не понимал, что там вообще они делают. Я ходил на планерки, они включали, какие-то там, видеосвязи с кем-то, видеосозвоны. Каждая там планерка была в 9 или в 10 утра. То есть там Светлана меня звала, мы шли на планерки. Да, потом туда первый раз приехал в гости Байпол. Я на эту встречу специально сразу не пошел. Я ей сказал, что так как я долгое время боролся внутри страны с спецслужбами, я не верю, что приедет Байпол, и там не будет никакого из агентов. То есть из-за этого я говорю, я с ними общаться не буду. То есть
Все, дальше суета, я не понимал, кто все люди, и у меня стали возникать вопросы вообще, кто здесь есть. Ну, потому что я людей, которые окружали Светлану, я их не видел, когда были митинги, понимаете, в чем дело. Ну, и я ж встречал ее вместе с ее окружением, там были бобрыканцы, там ребята, там знак, ну, такие разные люди. Кого-то посадили, кто-то остался в Польше. Я просто не понимал, почему они не здесь. Ну, то есть, они со Светланой ездили везде по митингам, там рисковали, понимаете, да? И я приезжаю, никого. И я начинаю задать... Ну, Маша Мороз была. Вот. Ну, Маша Мороз – это единственная такая, как скажем, такая подруга, которая там детьми занималась, жила с детьми. Ну, то есть, ну, Маша Мороз же это ж не вся белорусская оппозиция 2020 года. Ну, ударная яе частка. Так, ну что, Змитер, думаю, что, блин, жадаю вам удачи в этой, я не знаю, там, мы постараемся как бы гэта асвятляць гэтую праблему, тому что я, напрыклад, бачу, что гэта вельмі сур'ёзная рэч, калі, ну, даже калі ўзяць, напрыклад, да, што ёсць падставы, то яны павінны быць вельмі добра растлумачаны грамадству, потому что ў дадзенай сітуацыі выглядае ўсё вельмі дрэнна. То бок был канфлікт, і чалавека, которому далі уцякацтва, зараз типа аб'явілі, выглядае вельмі падазрона і вельмі некрасіва. Вось, так что мы будем за гэтым глядзець, если што, Особенно мне кажется, то, что это публичный человек. по гэтай теме ну, звяртайтеся Спасибо вам. без всякой гэтай мы будем Спасибо, падтрымліваць спасибо. інфармацыйна, мы будем падтрымліваць, таму што гэтае пытанне нельзя опускать, ну, ні ў якім разе. Вось. Знаете, я ни о чем точно не жалею, что бы там дальше не произошло, потому что это позорище в виде лидерки Тихановской надо останавливать, потому что, ну, невозможно этот стыд, понимаете, терпеть столько времени, да? Значит, ну, 6 лет и 0 результатов, понимаете? Ну, о чем можно говорить? Из-за этого, как бы там ни было, я считаю, что я все делал правильно, из-за этого буду продолжать. Хорошо, Змитер, дзякуй, што адклікнулись, дзякуй, што прыйшлі, распавялі нашим гледашам, што з вами адбываецца, гэта важная тэма, і мы будем как бы, ну, ад вас залежыць, мы будем трымаць людзей у курсе, звяртайцеся, паведамляйце навіны, мы будем на канале, тэлеграмах публічыць. Дзякуй вам вялікі, ну, да пабачэння, жыве Беларусь. До свидания. Отключайтесь, калі ласка. Живи. Дима, отключайтесь, потому что вы с Ксенией у меня на одном этом, да. Ну, Да, запишись. сябры, я думаю, что это потому, что гроза, поэтому что-то с интернетом у меня. Ну, правда, у меня нет махшимости, это не от меня залежит. Если бы я мог, я бы себе купил бы просто, но у меня тут почему-то нет стеклопластика. Короче. Так, ну что ты думаешь, Ксюша? Может, вы вкиньтесь, ребята, Петрухину на Starlink, чтобы стримы были Не хорошие. надо мне скидываться, это редко бывает, но, на жаль, бывает. Добрый. Ксения, что думаешь по ситуации с Димой? Почему так? Что Ну, у отбывается? меня очень много вопросов, и в первую очередь, если это публичный человек, я считаю, что такие вещи должны быть освещены литовскими СМИ, в том числе, потому что это потенциально в целом пугает вообще людей, находящихся в Литве, мне кажется, под международной защитой, потому что потенциально там достаточное количество людей, которые не согласны с политикой общества, и если это конкретно связано с этим, то эти люди могут быть напуганы, то, что это может коснуться их, и, ну, мне кажется, не самая здоровая атмосфера для людей, которые бежали от одного режима, как бы. Поэтому в целом, мне кажется, что литовские СМИ должны как-то на это отреагировать, во-первых. Во-вторых, нашим СМИ было бы неплохо, конечно, узнать детали. То есть, если они говорят, что это мутный человек и прочее, но они должны узнать детали тогда у миграционки, там, полиции, ДГБ, еще чего-нибудь в Литве, обстоятельства дела, за что человека репрессируют, по сути, ну, со слов Дмитрия, я могу сказать, что это похоже на это. Но пока у нас есть только одна сторона, мы только можем судить по тому, что говорит Дмитрий, но в целом ситуация с депортациями белорусов, она очень такая специфическая и давняя как будто бы, и очень замалчиваемая. И непонятно, на каких подставах как бы белорусов депортируют в целом и из Литвы, и из Польши.
как-то это все очень закрыто и прикрывается значком угрозы национальной безопасности, под который в целом можно подписать что угодно, и детали мы никогда не узнаем, потому что это нераскрываемые дела. Вот, ну, А скажы, калі ласка, як ты думаешь, потому что я тебе скажу так, что меня гэта вельмі сильно ну, напинае, потому что я думаю, что нічаго себе, калі ён там штосьці пайшоў там супраць офіса і ему такую зрабілі, я думаю, то мне ну і таксама могуць зрабіць, разумееш? А як ты думаешь, могуць вот эти ўсе ну да, по лапушки, идее, лебедькі, яны могуць вплываць на гэта ці не? Думаешь, могуць? м, ну, насколько я вижу, то, что влияние есть однозначно. На каком уровне, насколько сильное, но оно есть. Э, Я не могу судить. Но то, что, например, банально вот такой маленький примерчик, но мне кажется, он очень показательный, когда Сикорский выложил фотографию с Тихановской и написал с президенткой, а я написала ну, президентом, на польском было написано, я написала президент чего, меня он за это забанил сразу же. То есть даже вот такие вопросы вот польскому правительству не очень нравятся. И то есть я так понимаю, что у них очень хорошие связи. Но это личные связи или это все-таки влияет на какую-то государственную политику в Литве и в Польше, я не знаю. Но в Литве это странно, что в Литве такое может быть, потому что в Литве сейчас меняется правительство уже, не знаю, раз четвертый, по-моему. То есть офис был под Ландсбергисом, Ландсбергис всегда защищал Тихановскую, защищал офис. И если бы сейчас было правительство консерваторов, как бы, я бы поняла такие репрессии, но так как сейчас в Литве другие люди у власти, это их оппоненты, это оппозиция Ландсбергиса, то мне, причем Ландсбергис тоже там немножко не под следствием, но а что-то около того, то у меня вопросы, что происходит. Ого, новость. Тут вы не поверите, но Зеленский снова напомнил Лукашенко, что часики тикают. Интересно. Так вот, интересно, что это и другого правительства, получается, касается. Ну, тогда на каком уровне вообще влияние офиса? Ну, это уже немножко странно выглядит. И, как мне кажется, это должны расследовать литовские СМИ. И раз они молчат, у них достаточно свободным выглядят, в принципе, СМИ. И у них там были по этому поводу, помню, протесты какие-то. То есть сейчас там нет ограничений больших. То есть там только собирались вводить какое-то ограничение, не помню. Поэтому пока у меня только вопросы. Я не знаю, я не понимаю этого дела, если честно. Очень мало деталей. Не, ну да, деталей мало, но я просто как бы со своего досвіда я скажу, что я не думал, что демократия такая, як я тут яе ўбачыў, ну разумееш, так? И то, что признаюць літоўцы людей, которые мели некие зносины там с какой-то армией, ну я ж тоже служил в армии, например, да, в советской, так что я угроза безопасности там, ну мне вось гэта не вельмі зразумела. Вось, ну і канешне паказальна сябе паводзіць наша ніва, яны просто яны як сабака бросаюцца і расшматоўваюць, гэта відавочна па загаду офіса і то тое самае было і з Ціхановскім. Ну з Ціхановскім было просто красамоўна, што ў іх няма сваіх, што яны парвалі ну, мужа, порвали святыню, короче, порвали ртом Оли Токарчук в том числе. Короче, очень некрасиво. Так, ну что, давай. Так они, ну вот в этом-то прикол, я не понимаю, почему они так заступаются друг за друга, если ты можешь быть следующим. Ты завтра скажешь что-то не то, и ты будешь как стрижак, убранный с поля. Вот. То есть все же знали про стрижака и про его жертв, там вот это все. Все знали много лет, но молчали. И сейчас молчат почему-то. Никто не пошел в суд почему-то. Но когда нужно было слить стрижака, его слили. И так может быть с каждым. Я думаю, на каждого в целом есть компромат какой-то Ну, я в думаю, оппозиции. на шестом-то И году, у них нет святых, действительно. на шестом-то году, прабач, што я Да. табе перабіў, на шестом-то году кампрамат стопудова ёсць на ўсіх. Яны тут просто пагразлі у гэтых незразумелых схемах со стрижаками, с ковшиками, со всеми. Сябры, давайте мы зараз почитаем ваши В комментарии, может Рапортоде там... точно так же работает Лукашенковская.
Да, сорі. Да, точно так же працуе. Сябры, дзякуй, што вы з намі, дзякуй, што вы церпіце дрэнны інтэрнэт. Ну, я думаю, што гэта цярпіма, таму што, ну, калі што, ну, прабачайце, гэта насамрэч ад мяне не залежыць. Дзякуй за данаты, дзякуй, канадзец варваўся з клюшкай канадскай, дзякуй табе, сябра, за донат, дзякуй, Васіліна, за донат. Так, давайте почитаем комментарии. И, сябры, я хотел бы как бы даведацца вашага меркавання. Что вы лічыце по поводу гэтага ультиматума, который Зеленскі поставіў Лукашенко? Станоўча гэта, не станоўча? Пишите, калі ласка, свои комментары, потому что мы працягнем гэта абмяркоўваць. Ксюша, добавь, калі ласка. Кажи. Там сейчас мне вот нотификации пришли от друзей, то, что Зеленский поставил Лукашенко на счетчик, получается. Он напомнил ему и сказал, чтобы свои извинения он куда-то засунул. Я не видела полное заявление, вот, но интересненько происходит. Ты можешь скинуть? Я могу вывести на экран, если у тебя есть под рукой. Скинь мне, коли ласка, в телегу. Ну, А сейчас я секундочку. Так, ну а я пока почитаю Да. сябры пытання. Мені цікавіць ваши меркаванні. Пишите, коли ласка, тут у нас в чате мы почитаем. Так, а Христо Гроздеву кто сливает инфу? Не Беларусь утягнула себе в войну, а Лукашенко и его режим. Да, это стопудово, потому что, опять же, это моих меркаванне, ну, конечно, это только Лукашенко и ніяк не белорусы, а белорусы знаходятся у закладніках і нічога ніяк на Лукашенку не ўплываюць. Баяцца, садзяцца. Яно бачна, ва ўцягванні беларусаў у вайну зацікаўленая Польша і Літва. З самага пачатку яны накачвалі гістэрыю супраць Беларусі. Ну, я не знаю, наколькі зацікаўлены, я шчыра кажу. Я там не геапалітык, я шчыра скажу, в этом, я слаб, да. Вот. Но мне падаецца, што ни Польше, ни Литве, там, ни астатняй Европе война не патрэбна, потому что, это будет вельми жорстка война, мне так падаецца. Ну, кстати, насчет этого у меня есть интересная теория. Якая? Я там скинула, кстати. Да, я вижу. Скриншот. Сейчас, секундочку. Да, я сейчас поставлю. Ну, теория насчет того, что, может быть, не знаю, может, Европа... Ну, это то, что сейчас делает Зеленский, очевидно, оно согласовано с Брюсселем. Это как бы факт. То есть это ты думаешь, что это узгоднено с поляками, да, со всеми, и то, что он робить, так оно повинно. Не уверена, что с поляками, но с Брюсселем точно, я думаю. С Германией, с Евросоюзом в целом, я думаю. Но вось ввогуле гэты ультиматум, як ты думаешь, ён узгадняў с Литвой, с наиближайшими соседями? Безусловно. Безусловно, те, кто дают деньги. Я думаю, я не уверена насчет ближайших соседей, потому что они настолько влияют. Ну, а те, от кого он финансово зависит, 100%. Насчет Польши, тут интересно, тут можно долго развивать конспирологию, черт его знает, у них сейчас странные какие-то отношения насчет УПА, как бы это все. Но то, что это было именно со странами, которые финансируют, то есть я думаю, что с Британией, Францией, Германией, плюс то, что Макрона какой-то советник приезжал, причем он из безопасности, он отвечает за внешнюю безопасность страны, приезжал, насколько я понимаю, по слухам, то есть это никто не опроверг и не подтвердил эту информацию, что он приезжал конкретно, то есть... Эта информация у Брюсселя уже давно есть. Ну, под Брюсселем я имею в виду Евросоюз, Еврокомиссию, там все такое. Я не геополитик, опять же, я не эксперт вообще в этом, но из того, что я наблюдаю 6 лет, все-таки это знание, мне кажется, у меня чуть-чуть уже есть. Да, вот. И то, что, ну, типа, я не знаю, в чем выгода на самом деле Зеленского. Есть некоторые варианты насчет того, что, может быть, они хотят какую-то быструю операцию, но я не верю в то, что возможно быстро зайти на такую огромную территорию. Все-таки Беларусь не маленькая страна. Я так считаю, это не Литва даже по размеру. И ну, это будет дополнительный фронт на 1000 километров. Я не знаю, зачем это нужно Украине. И Лукашенко, что... Ну, он будет всячески, конечно, извиваться, чтобы не вступить в войну. Он всегда этим занимается. И уже 4,5 года он делал это успешно. Уже не получается извиваться. Уже на 2 фронта не
не получается, вот, и как будто бы уже все решили, вот мне говорят, что от белорусов ничего не зависит, мне человек пишет, действительно, как будто бы нас вообще никто не спрашивает, и нас просто используют, как вот, например, тот же Байпол и Тихановскую, их просто сейчас используют, и Украина нами играется, вот, для меня это выглядит так. Не, ну на самом Никого деле, не интересует, на самом деле, независимость Беларуси. нет, так это стопудово. В том-то і справа. Я уже казав вышэй, што Украіна не размаўляе з беларускімі нацыянальна арыентаванымі людзьмі, таму што ей такое не Она ни с патрэбна. кем не разговаривает, на самом деле, кроме Лукашенко. Окей, окей. Ладно, не буду я спрачацца, ну просто я кажу, што вось такія как Ціхановская, как Не-не-не, Белков, можно говорить. людзі, якія абсалютна не прабеларускія, не нацыянальныя. Я вось сябры, вам видно то, что я поставил заставочку? Свое извиняюсь, пусть оставит себе. Зеленский ответил Лукашенко и вновь потребовал убрать ретрансляторы для российских дронов. Зеленский в интервью ТСН заявил, что Минск уже недостаточно просто говорить, будто Беларусь не участвует в войне. По его словам, первый реальный шаг — прекратить техническую поддержку российских ударов. Его, извиняюсь, это не работа после первого дня войны, сказал президент. Ну да, тут просто настолько совершенно другой узровень как бы размов і паводзін. Ну да, Украина зараз адчувае свою моц. Ксюша, давай дочитаем комментарии. Мы же сегодня никуда не спешим. Или ты на свидание идешь? Идешь на свидание? Нет, я Нет? сегодня свободна как Нет, раз. тогда посидим, дочитаем Нет, комментарии не иду. и продолжим, да, потому что я хочу показать пару видосиков, которые я подрезал Конечно. с Пал Палычем, тоже это обсудить. Тоже все пока что по ультиматуму. И, сябры, пишите, коли ласка, свое меркование насчет ультиматума. Подтримливаете вы его? Думаете ли вы, что если у Лукашенко добавится проблем, то это будет лепше для белорусов? Ці не? Потому что я думаю, что гэта нема тут знака раўно, что если Лукашенко зрабіць праблему, то і беларусам будзе лягчэй. Я думаю, что, на жаль, гэта не так. Ну что, читаем комментары. Так, для того, как так, Гарри закусывает. Так, ребята, ну что вы, Польша хоча зайсці на тэрыторыю Беларусі і адціснуць захад, а для гэтага і 800 новых танков купила. Так. Ну, Гарри закусывает перед эфиром. Так, Васіліна з маўчалівай згоды. А для таго, каб зайсці, трэба, каб Беларусь стала паўнавартасным агрэсарам. Згоды каго? Народа, які ўжо 2 гады пад моцнымі рэпрэсіямі па турмах і выгнаным з страны. А хто так зрабіў? Лукашенко не пры чым. Ну да, народ, конечно, блин, я вообще не знаю, что там в Беларусі. Хотя з іншага боку, сябры, калі вас там не щимят, бывшие политзняволенные, я вам не раю ехать. Не раю вам ехать на Захад. Ты же сами бачите, сейчас вы приедете, я вам скажу, типа, либо молчи, либо зубы тебе не вставим, ничего не будет, вот. Или отправим, как с Киндерева, сделаем угрозой безопасности. Ну, к примеру, да. Звук был и так слабый, а теперь совсем Я не. думаю, что если начнется война, то мы все будем угрозой безопасности вдруг резко. Вот чем это нам грозит. Поэтому втягивание Беларуси в войну и хуже для Лукашенко вообще не равно лучше для нас, потому что мы будем просто изгоями, похлеще, мне кажется, если честно, россиян. У нас и так санкции почти приравнены. Не, ну справа ў тым, што, напрыклад, понятно, что потерпіць, если Украина пачне наносить удары, потерпіць же не Лукашенко, не он же будет ховаться под обломками там или под этими взрывами, а будут Это и дело, да. просто белорусы, ну блин. Я поражаюсь тому, что некоторые люди говорят о том, что, например, как Лосик, тот же вот, чей там я комментарий увидела, как они радуются искренне там, Лосик, блин, Игорь, у тебя же дочка твоя родная и твоя бывшая жена находится в Беларуси. Ну вот настолько тебе все равно, или что? Или ты думаешь, что их обменет эта война, или что? Я не понимаю, люди не хотят проблем своим близким, или что? Почему некоторые так искренне как будто бы радуются тому, что собираются наносить какие-то удары по НПЗ и прочему, как будто бы это не их страна. Как будто бы эта страна принадлежит Лукашенко. Так же сами ему отдали страну, как бы, и потом такие, Лукашенко во всем виноват. Так, ну, забирайте свою
ответственность за это, за твою страну тоже, как бы. Говорите, что вы против войны, что вам удары не нужны. Так, сделай так, с интернетом, жаловались на интернет, ну, сподіваюсь, сейчас более-менее нормально. Да, на интернет сказал. Сябры, калі ласка, давайте будем терпимее, поможем допомогти с интернетом, сябры. Тут ничего не сделаете, у меня просто буря, а когда буря, интернета нет. Так, отмотайте хвилину назад, так. В обшуке часа могут проводить. Так, ко мне приходили, даже свое удостоверение не показывали, не говоря о статьях. Все равно подвисает. Так, випадки, що зовсім без протокола приходять, і навіть коли дома нікого немає, ніякі закони в Україні, да, все, со всеми согласен, сябры. Так, ну вот тут, кстати, пишет Андрей, негативно пишет про Скиндерева. Так. Их пути разошлись в момент непущания Скиндерева, ну, скажем так, к деньгам, к корыту, да. Дядька вкладывал, инвестировал свое время и деньги, а профит не получил. Вот и обидки теперь. Ну, на самом деле я не знаю. Правда, не знаю. Может, это и так, может, не так. Ну, кто это может знать? Вот. Ну, нам бы хотелось, наверное, полное интервью. Можете пригласить Дмитрия и расспросить поподробнее, в том числе, эти вещи. Ну, он как-то был у меня на интервью, вот, но он не на все вопросы отвечал, как бы, Ну, тогда же это не так актуально было. ну да. Ставим подобайки. Я одно знаю, что все идет к большой войне. Сами собой такие события не происходят, к ним подводят. Ребята, ставьте лайк, пожалуйста. С вирусом стримы закончились уже. Ксюша, нет, сябры, не закончились. Вместо Ксюши в другой раз может быть кто-нибудь другой, может быть вы, кто вот это пишет. Если хотите, пишите мне, выйдем вместе в эфир. Вот. Я просто думаю, что нужно показывать как можно больше белорусов, кто хочет. Ксюша желает, ну, то есть не прячет лицо, говорит. Я читаю там. Кстати, подписывайтесь на телеграм-каналы Ксюши, шукаем белорусов и чатик Плешковой. Интересные ресурсы, много информации, живые обсуждения, так что заходьте, коли ласка. Ось я, в общем-то, поэтому її запросив. Яна і раніше була у мене, ну, цікаві коментари, ось, тому мені подобається. І запросив про гэта. Так, ну что? Добавили еще. Что? Еще интересный комментарий добавили. Напомнили о том, что Грябецкий инцидент же, который, собственно, стал казус белли, он был тоже связан с ретрансляторами или с чем там, какой-то тоже вышкой или что там было, я уже не помню, но, собственно, выглядит очень сильно, что история повторяется, как будто бы Зеленскому тоже нужен какой-то казус белли. Просто насчет ретрансляторов, а почему тогда не были все уничтожены в феврале? Ну, то есть, если, ну, или почему нельзя повторить ту же операцию? Вот. Почему Зеленскому никто это не спрашивает? Ну да, мы спрашиваем. Сябры, Я что-то спрашиваю. никто не пишет про свое отношение к ультиматуму. Напоминаю, ну, если не хотите, я не буду заставлять, но мне кажется, что это вопрос питання цікаве. Так, Ксюша, я сейчас хочу поставить Пал Палыча Латушка, его высказывание. То есть, а Пал Палыч, Давай. ты сказала, что он политик, вот, потому что он борется за власть, ты так сказала Да. вчера. Я его политиком не считаю, я его считаю человеком, который служил Лукашенко всю жизнь, вот, считаю его членом системы, и то, что он каким-то образом удивительным оказался при Тихановской, ну, это не делает его политиком, хотя, да, он занимается политикой. Ну, мы тоже с тобой сейчас как бы занимаемся политикой, но это ж мы не политики. Политики это выборы, это доверие, это отказность перед людьми. Вот. Ой, что-то я тут выделил. Сори. Сябры, блин, я уже начинаю с себя... Политика это не всегда хорошо, в этом дело. Скорее, это негативная краска у этого слова. Ладно, ставлю Поэтому латушку. вполне себе подходит. Ставлю латушку. Да. Выключаю, Ксюша, тебя, чтобы было... Мы зробім Конечно. гэта самыя.
Я думаю, што гэта не проста пустыя словы Зеленскага. Яшчэ раз, Зеленскі і Украіна знаходзяцца ў вельмі моцнай пазіцыі. Яны могуць дыктаваць такія ўмовы, выстаўляць такія ультыматумы. Гэта не блеф, гэта прамое папярэджанне з боку кіраўніка Украіны, асабіста Лукашэнку, і прапанова яму зрабіць нарэшце выбар, бо ён хістаўся заўсёды. Я лічу, што Украіна зараз не блефуе, яна дае яму фактычна апошні. Ксюш, вот. Вот, Латушка выказывается так, типа, да, нормально, этот мае право, то есть ситуацию, ну, Вот мне интересно одно. Окей, мает право. не, он говорит про Да, Зеленского. ты мает право. Да. Нет, я просто кажу про то, что он как бы Сори, я очень ситуацию, эмоционально реагирую на такие вещи. но он не залагоджує ситуацію, понимаешь? Он фактично, ну, каже, это нормально, ультиматум нормально, Украина може дейничать с позиции силы, это четко. То есть вот это мне как бы, блин, ну, очень напрягает. И, сябры, поглядите вось гэты яго спич на Белсате, он там вообще про белорусов, про Беларусь размовы нет. Он там только упомянул, что белорусов типа надо спасать, надо их предупредить, чтобы они не подходили до войсковых объектов. Но он тут сидит в Польше, да, как и тогда, да, на площадь, да, когда люди выходили, да, он сидел в Польше и говорил, давайте выходите под дубинки. И зараз он то же самое каже. Давайте вот еще один фрагментик его прослухаем. Сёння у Лукашэнкі самае складанае становішча за апошні, можа, год-два вось гэтай всёй агрэсіі, якая ажыццяўляецца супраць Украіны. Ён сапраўды знаходзіцца ў сітуацыі без выхаду. Яму невядома, што рабіць. Падтрымаць Расію значыцца атрымаць удар ад Украіны. Не падтрымаць Расію, атрымаць удар ад Расійскай Федэрацыі. Абаперціся на беларускі народ ён не можа, абаперціся на Злучаныя Штаты Амерыкі ён не можа, бо ён уже больш за год вводзіць вокруг пальца Злучаныя Штаты Амерыкі. Ён не выканаў патрабаванні Трампа вызваліць усіх палітзняволеных і спыніць рэпрэсіі. Гэта ўжо цягнецца больш за год. Еўрапейцы, конечно, Лукашэнку падтрымліваць таксама не хочуць. Ну вот, тоже так само показальная рэч. Ну, и он каже, что, глядите, все как бы четко, и вось Лукашенко достукался, Лукашенке будет гамон, так ему и надо, но он не кажа ён нічога про беларусаў, да? Ні про палізняволеных, ни про тех, кто там у закладниках, то бок, ну, нормально. То есть он показывает, Пал Палыч, что он нужный, что он нужный чувак. Ось. И это очень шикро. Кому он нужный? Он как будто бы нужный Украине, а как бы где белорусы в этом всем раскладе? Кто-нибудь вообще вспоминает из этих людей, которые ездят к Зеленскому и что-то от имени белорусов говорит, от имени каких белорусов? 2000, которые проголосовали в КС, или каких белорусов? Ну так в том-то и справа. Я ж і кажу, что люди, якія как бы дбаюць за Беларусь, з імі Европа не размаўляе, тому что их нет. Тому что их засунули зручныя латушки, лябедьки, вось. И им хопіць, им будзе хопіць им и 500 человек, и 300, яны скажут, ну нас собрали. Мы все, мы обираем себе спикера. Вось. Вось каментар Гурневича зараз на экране. Можа вам, сябры, дрэнна видно, я прочитаю. Это человек с Радио Свободы, да, журналист? Вось, он піша, што калі Украіна праз тыдзень ударыць па вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Беларусі, то парушыць гэтым самым статус-кво, якое існуе 5-ты год адносна Беларусі. Тады Пуцін атрымае апраўданне, каб бараніць Беларусь, найлепш шпурляць у адказ з яе тэрыторыі. Што тады можа пачацца, лепш нікому нават не уяўляць. Беларускія палітыкі павінны на галаву зарастаць, каб гэтага не сталася, а не займаць пазіцыю падчас школьнай бойкі, калі адны расцягваюць бойку, а трэці адцягваюць іх, бо бойка ўжо гэта весела. Абы не было вайны, як ні дзіўна, зараз вельмі талковы лозунг. Я цалкам з ім згодны, мне проста незразумела, каго зноўку спадар Гурневич
подразумевает под политиками, Ксюша? Ну вот серьезно, тех, кого? Кого? Латушку там, бля, кого? Вообще, я считаю, здесь сегодня у меня подруга была на встрече с Зиновием Станиславовичем, и он сказал хорошую вещь про то, что единственная вещь, которая может объединить белорусов, это война. И вот мне кажется, на это время, когда мы должны объединиться и немножко даже забыть про какие-то вещи и разговаривать друг с другом, и разговаривать в один голос, что нам война нахрен не нужна, простите. Белорусам в Беларуси война не нужна. Проблема в том, что у нас начнется Вторая мировая, когда вся основная бойня была сосредоточена на нашей территории, и там треть или четверть по разным источникам разное количество людей погибло. Просто если начнется театр действий в Беларуси, то Путину это будет очень выгодно, и действительно наша территория вместо Москвы будут бомбить Минск, Солигорск там и другие источники. И как бы у нас не так много есть стратегических, например, предприятий, Беларусь станет очень быстро бедной. И вот у меня вопрос большой еще к господину Латушко был бы, который говорит о том, что ну вот Лукашенко все виноват, и что людям нужно держаться от военных каких-то объектов, окей, от военных объектов, но проблема в том, что, например, НПЗ станет объектом, по которому могут ударить потенциально. А на НПЗ работают люди, обычные люди. Когда ты работаешь, я из города Новополоцка, в котором градообразующее предприятие – это Настан, и в целом он находится в 5 километрах от моего дома, в котором я выросла. И роза ветров так расположена, что в основном все ветра у нас западные, и все идет на город. В любом случае город пострадает. И то есть получается, окей, люди дома запрутся, закроют окна, но если это пойдет по заводу, то будут погибшие на заводе, и это что, не люди? А где в Новополоцке работать? Вот господин Латушко давно вообще общался с людьми, которые вот живут в таких городах, как Новополоцк, например, где там найти работу? Ну, на Стане это еще прекрасная работа, за это хотя бы прожить можно. Но люди, там очень много людей, которые выходили и были против Лукашенко, они не поддерживают режим абсолютно. Лисикова, та же Ольга сейчас сидит, которая была главой стачкома Нафтана, и много людей выходило в августе, и многих людей повольняли, многим просто рты позатыкали. И вот эти вот люди, которые против Лукашенко, Латушко предлагает по ним, простите, херачить или что, я не понимаю. То есть он за кого? Он настолько ненавидит Лукашенко, что ему разбомбить 10 миллионов людей или что? То есть у меня вопрос, за кого они? То есть если они политики, действительно, то политики, которые хотят, чтобы кто выбирал? Люди в Беларуси или украинцы, или поляки? Они думают, что они им интересны или что? Ну, тут є ще таке питання цікаве. Ну, от смотри, а стратегічно, вот що думає Україна? Вона думає, от смотри, вот вони зараз гэта зроблять, да? А що потім робити з Білорусю? Вот що? Коли почнеться ось гэты Я не знаю. что потом будет? Ну, то, что там... Это вообще очень интересный вопрос. Вот все сейчас говорят, да, все сейчас говорят о том, что как будто бы Украина сейчас говорит с позиции силы. Но если посмотреть карты, как продвигаются войска, как сейчас Константиновка окружена, то я бы не сказала, что у Украины очень хорошее положение на самом деле. Возможно, это какой-то способ более хорошие выторговать себе условия для переговоров с Путиным, но мне кажется, что в Беларусь вряд ли получится уже выйти на переговорную позицию. Либо я чего-то не понимаю, я вообще не политик, как бы это не моя сфера, особенно война вообще не моя сфера. Но из того, что я вижу просто вот карту, я вижу все-таки минуса, хоть очень маленькие, со скоростью улитки. Но Россия продвигается, не Украина продвигается. Украина не забирает свои территории. И почему ее так волнует, какие там ретрансляторы в Беларуси находятся, которые она может действительно уничтожить какой-нибудь маленькой вылазкой. Если они находятся на границе, это очень легко делается диверсиями простыми. Причем, если у них есть опыт уничтожения их, зачем этот цирк? Ультиматум выглядит как «я попытаюсь копировать Трампа». Зачем? Ну, это Трамп просто любитель выставлять «я даю 24 часа», но он проиграл в войне с Ираном.
Ну, я вельмі Вот, не кстати, хачу. еще тут... Что, кажи. Да. Я вельмі не хачу, каб па Беларусі, чтоб тут такое, ну, пачалося, ну, потому что, ну, рэальна, гэта будзе страшная рэч, і потым без беларусаў будуць усё вырашаць, як гэта было ўжо некалькі разоў. А что тут сделать, непонятно. А вот, кстати, Игорь Кулей написал: «Я крыху фігею, калі бачу, як разумныя людзі паціраюць рукі ад ультыматуму. Чым горш, тым лепш. Вот Лука зараз закруціцца на патэльні. Праблема ў тым, што Луку будуць бараніць, з ім усё будзе добра. Паміраць у першую чаргу будуць звычайныя беларусы». Да, я цалкам згодны, і, на жаль, гэта так. Так, ты мне прислала Лосика, Там, чтоб я это прочитал? да, ну он просто первый, кто любит хайповые новости. Сябры, читаю, значит, это его канал, да? Телеграм его? Лосика Да, Телеграм? это Телеграм. Сябры, читаю. История с Игорь Лосик, переслана из Игорь Лосик. Зеленский. Двоеточие. История с ретрансляторами – это не история вчерашнего дня. Это длительный процесс, а за ним стоят жертвы исключительно со стороны Украины. Технически они координируют и помогают российским и иранским дронам наносить удары по украинскому населению. Вот что происходит. Я ему объяснял, нужна демонстрация конкретных шагов. Шаг номер 1. Никакой технической поддержки. Ретрансляторы нужно отключить, демонтировать и показать нам, что они действительно сняты. И тогда мы закроем этот вопрос. Поскольку реакции на неофициальные предупреждения не последовало, за ними последовал публичный ультиматум. Поскольку это неоднократно передавалось им ранее, мы перешли к стадии публичного сигнала. Если он их не снимет, снимем мы. Все должно решиться в течение недели. Либо они, либо мы. Ну да, это идет на эскалацию конфликта, конечно. Но я с тобой так само згодны, что в принципе... Ну, ты дело, выглядит как конкретно. Хочет войны кто-то с Ну, Беларусью. Не я. да, понятно. Ну, не, ну, я думаю, что ты маешь рацию, что, в принципе, можно там зарабить там вылазку, их просто скрутить и, ну, там, или сбить. Кого вы слушаете, Латушка Флюгер, доброго вечера, ставим подобайки. Так, заря ответственно, я к ультиматуму отношения не имею. Ображайся на слова. Кстати, я сейчас ставлю вот этот Descendant By. Это из желтых слив. Просто вы тогда не поставили под Диму, да? Вот. Ну да, это желтые сливы пишут, что смотрите, проблемка-то есть. Депортированных из Польши белорусов осудили по политическим делам. Вот, друзья, к чему привела наша борьба, наше тут нахождение, там доверие там этим непонятным людям. Вот, зачем мы их там выбирали, зачем мы... И то же самое же и зараз протягивается. Ось, ну, я не ведаю, як гэта можна. Я вот, Ксения, все думаю, как мне выйти на это, во Вроцлаве на типа забастовку. Ну, блин, мне что-то в голову ничего не приходит, мы, может, что-нибудь придумаем. Мне треба идея, понимаешь, а мне что-то... Какую забастовку? Ну, просто выйти Какую? сказать, типа, я против, чтобы Скиндерева, например, там признавали, там выгоняли с Евро. Я к примеру кажу, да? Но мне нужна как бы фабула. Тут же можно, и у меня уже Можно подумать. пару человек у меня есть. Сергей, гляди телеграм-чат. Я там Гену скинула, покажи людям. Так, подожди, телеграм-чат? Какой телеграм-чат? Телеграм-чат. Я зараз, Василина, гляну. Чат «Народный репортер». Сейчас. А, вот, слухай, я его искал. А, Сярожик, вывез Сярожик Тихановский там со своим этим. А, так, кепские гены. Ты хочешь, чтобы я его поставил? Сейчас поставим сейчас пана Гену с белорусского добрафонінского корпуса. Сябры, я на этом тыдні скончу кніжку, аўдыёкніжку рабіць. Да гэтай аўдыёкніжкі мае дачыненне нейкім чынам Гена.
пан Гена, тому што ён мне как бы гэтую прапанову зрабіў. Вось зараз поставим, что он говорит, пана Гену. Окей. А, сябры, напишите, я вот ставил видосы Латушка, там эхо не было. Напишите, пожалуйста. Сейчас, Ксюша, поставим сейчас Батулина, окей? Смотрите, честно тебе рассказал. Ты просто, если что, можешь там отключаться. У нас же такой, видишь, эфир, типа вообще огонечек. Добрый вечер, хлопчики и девчатки. На жаль, у Так, такім щас, форматі, хоча хорошо. тема Я заслуговує на так, ставлю его на паузу. Сейчас я поставлю его. Сябры, вы написали, военные эксперты из нас так себе. Поняла, Ксюш? Ну, я цалком с вами... Я знаю. Згодный цалком. Но я вам скажу, что мне так Я не подается... претендую, я говорю как белоруска, которой не все равно. Всё. Я кажу як блогер, который до 42 годов был ватником, тому я ввогуле не, ну, вообще не в теме, но ультиматум не може мене як бы, ну, не цікавить. Так, зараз мы поставим Гену. Меня немножко не цікавить еще с той точки зрения, что я из Новополоцка, а две главные цели сейчас — это НПЗ. И как бы у меня куча знакомых и приятелей, и людей, с которыми я училась, выросла и прочее, и они находятся в Новополоцке, и у них не так много возможностей, знаете ли, уехать, и как на это, на здоровье их отразится тоже. Как бы, блин, Новополоцк в принципе не добавляет здоровья, когда ты там растешь и живешь, вот. Новополоцк — это страшное Я, место. так как я из Новополоцка, нас учили на... Да. Новополоцк — страшное Нас учили место. то, что Я будут там последствия был, от страшная тюрьма, попали. там все вообще ужасно. Ну что, слушаем Гену? Пана Ну Гену. ужасно. Так, Да. сябры, ставим пана Гену. Добрий вечір, хлопчики і дівчатки. На жаль, у такім форматі, хоча тема заслуговує на лонгрид. Але на його нема часу, тому слухайте як ёсць. Ось такого бізнесовця, як Змітер Скіндзеров, зараз цкують різні грантові сметники на кшталт нашої гніди, називають його адыёзним, мутним, нападав ён на когось. Я і сам не вельмі довіряю гандлярам, але коли гэта робяць такія ось сметники, то зразумела, што годны чалавек. І рабіў ён, самае галоўнае, годную працу. Ён высвятляў карупцыю ў штабе Ковесу Ціханаўскай. Я адкрыю для вас такі сакрэт, што карупцыя не толькі ва ўкраіне адбываецца. І самая найстрашнейшая карупцыя адбываецца, калі браць еўрапейскі кантынент, то у самім Брусэлі, праз які праліваюцца вось гэтыя ўсе лівацкія грантавыя праграмы, для якіх, для гэтых інстытуцый проста не то, что там по документах знішчыць чалавека, а просто знішчыць невялікая праблема. Таму сачыце і падтрымлівайце у гэтай сітуацыі. Ну вось, это был Гена Батулин. Василіна, дзякуй. Годны камент. Дарэчы, Родион Батулин, он не Гена. да, ну Гена гэта яго другое імя, яно, дарэчы, вельмі яму пасуе, как быццам бы яго. Так, я бы тоже не хотел, чтобы шарахнули по РБ. Фактычна беларусаў ніхто і не разглядае як суб'екты, пра людзей ніхто не думае ўвогуле. На жаль, палітычная гульня не ліча ахвяры. Отвлекся. А жена Лосика разве в Беларуси? Она же вроде с офисом была. Ну, по-моему, она завсёды была у Беларуси, и она с ним... Нет, не была? Она с ним как бы развелась. Она сидела, да, она... Вось. А, вось, я нашел все в этом, поставлю. Ксюша, ты не бачишь вот этот вот Франк Нет. вот с этими сыпями? Я же не смотрю стрим. С собакой. Ну вот памятаешь, что не было у нас в пабликах на твоем телеграме, это, по-моему, Спарыш Да, сделал. помню. Там вот это Да. Дон Пол, Свобода. Кстати, и Ну, вот не два Спарыш, человека, один другой похож на человек. Вечерку, да, другой на Павла Латушку. Я думаю, что это, ну не зусім так, но у принцип абсолютно такі, як у Лукашенка. Вось, і ніхто з них, звярніце увагу, не кажа ані пра чалавечыя каштоўнасці, ані пра свабоду слова, ані пра равенство, свабоду і братства. Молчать, працаваць, рот не открывать. Зато они говорят про то, как важно белорусским политикам присутствовать на ЛГБТ-прайдах. Вот. Ну да. Это да, важно. Да.
Я уже как-то Я ничего не шучу. имею против ЛГБТ-прайдов, но я считаю, что у нас проблемы другого уровня слегка. Это как решать там, не знаю, какого цвета маникюр, когда у нас на дворе война, возможно, завтра. Ну, как бы все равно, какого цвета будет маникюр. Я тебе скажу, что я как бы на конт ЛГБТ прайдов у меня такое, ну, почуття, да, я как бы не... Мне вы скажут, ты там типа старый, ты там против этого, ты еще в тюряге сидел. Я, в принципе, да, я вообще, ну, вот широ тебе скажу, я не разумею, якая проблема есть у сексуальних меншинств у Польши, наприклад, или здесь в Европе. Ну, я не кажу в Европе, потому что я в Польше живу, но вообще, я вижу, ходят там и дзяўчынкі, и хлопчики там зарушки. Ну, блин, ну вообще. Ну, калі мне гэта не падабаецца, гэта моя асабістая справа. Ну, напрыклад, так? Галоўнае, што я разумею, што людзі такія, яны такія ёсць, і цкаваць іх за гэта нельга, но калі яны збіраюцца і ходзяць парадамі, і, блин, я гэта ўспрымаю як прапаганду, ну, напрыклад, да? І я не понимаю, ну, чаму, навошта гэта рабіць? Мне гэта, ну, блин, что-то мне это не вельмі падабаецца. Вось. Нет, у них есть проблемы, у них действительно они брак не могут заключить, они не могут усыновить у дочерей детей. В этом есть проблема. Вот. Но в Польше это нормально поднимать, потому что в Польше решены базовые проблемы там, с правами человека и прочее. А вот в Беларуси это явно не главный вопрос. Не, ну почакай, окей, окей. А как ты думаешь, Ксения Викторовна, я уже так становлюсь очень серьезным, вот то, что белорусы в Да. Беларуси, да, видят, как белорусские политики приходят на прайды, несут погоню в радуге, вот им это нравится, белорусам в Беларуси? Ось как ты Я думаешь, думаю, белорусы в Беларуси вообще не следят за этими белорусскими политиками, которые выступают за Украину, за Польшу, за Литву, за что угодно, кроме белорусов в Беларуси. Подожди, И просто я из тех, кажу, кого я знаю в Беларуси, никто не следит. Да. подожди, я кажу про тых, хто на гэта звяртае ўвагу. Ты кажаш, не звяртаюць, а вось маі знаёмыя звяртаюць. І яны мне, я уже про гэта казал, кажуць, да ну вас нафиг. Зачем Так мне... они давно, мы все сказали, те, кто интересуется политикой, они говорят, что ну, нам плевать на эту движуху, типа, все равно, если будет что-то в Беларуси происходить, оно будет решаться внутри Беларуси. Не-не-не. Они относятся к этому как просто... Я не кажу про это. Я кажу, про что что? они кажут, нам такие политики не потребны. Нам не потребны прайды. Нам не потребна такая Беларусь. Вот я про это кажу. И в чем тут... насчет прайдов, я не знаю. Если честно, я не знаю позицию белорусов. Я знаю, что белорусы в целом толерантны, но им не нужно пихать это в лицо, типа, дай мне, пожалуйста, права. Ну, у них другие проблемы, другого толка просто. Им не понять, когда они копейки там сводят концы с концами, и не понять проблемы ЛГБТ. А ты звяртала ўвагу, да, што у пэўны час, ну, я не ведаю, я то сядзеў у турме, я просто, мне как-то по ушам рызануло, что Светлана Георгиевна стала казать, что мы там имкнемся у Европу, у европейские каштоўнасці, мы за гэта типа выходили на улицы. Я просто такого не памятаю, да, таких лозунгов, что Беларусь в Европу там, да, вот в 2020 году, там все вышли, ну, на мой погляд, Никогда не было. за Лукашенко, а тут яны просто по ходу... Это не на ваш погляд, это в целом так. Но вышли против Лукашенко, а не то, что там пошли в Европу, потому что я думаю, что шмат кому с Беларусі Более того, не падабаецца вось гэта. Так, слухай, кажи. Я скажу больше, что не было ни одного, вот за все время, сколько я ходила на все митинги до октября, я, в принципе, на все ходила, в октябре уже мой телефон был на просушке, я уже так аккуратнее была, я съездила, по-моему, на 1 в октябре. И тогда ни одного флага Европейского Союза не было, в отличие от митингов, например, 10-го, 6-го, 1-го годов, там были флаги Евросоюза. А в 20-м все-таки я считаю, что там были чуть-чуть другие интересы, другие политики, и поэтому флаги были какие? Сначала были двое, красно-зеленый и БЧБ,
а потом остался только БЧБ. И, в принципе, других флагов там не было замечено, никаких европейских ценностей не было сказано. Было много плакатов даже про то, что Путин подлей новичка, там, Лукашенко, в таком духе были, я помню, дурацкие плакаты. То есть что-то было даже про то, что мы с Россией не хотим ругаться, но не было ничего про Европу, вообще никаких европейских каштовностей близко не было. Более того, Светлана Георгиевна сама говорила в декабре еще 2021 года о том, что нам нужно, с Россией никуда не денемся, что нам нужно с ней дружить, что мы вот связываемся с такими политиками, мы кулуарно с ними обсуждаем, у нас есть переговорная линия, там, то есть такие вещи звучали. Никаких европейских готовностей и вступлений в Евросоюз не звучало, потому понятно, что понятно. они же боялись разловать деда в целом. Вот. Тому що я так само ніколи, я розумію, мене з коштовностей, Європи, я щиро кажу, мене цікавить гэта свобода слова, свобода волі, свобода, суди справедливі, да, там, де йдуть споборництва. Ось. А вот інші моменти, я той же самий, наприклад, да, хочу сказати про міграцію. Не хочу, щоб мене там винуватили в ксенофобії, да, но просто зараз у Польщі, не, я кажу серйозно, зараз у Польщі яны піднімають гэтай праблеми, хоча у Польщі нема такої кількості мігрантів з усходу, як, наприклад, у інших країнах, понимаешь? І вони піднімають гэтые пытанні, тому що їх гэта, клапоціць вельмі моцна. І вось учора мы ж з тобой была у нас про это, как Но они видят, что происходит в Европе, конечно, это нормально. да, і яны за гэта бароняцца. Я вось вяжу польскіх блогераў, яны против этого. И я понимаю почему. Потому что калі, напрыклад, чалавеку трэба дапамога, і он там спасаецца от пераследа палітычнага, гэта адно. А калі прыязджае ў краіну вялікая колькасць неадукаваных, невыхаваных людзей, і яны садзяцца на грошы падаткаплацельшчыкаў, не працуюць і там пачынаюць гвалціць дзяўчын, ось, жанчын, і, людзі, которые за іх заступаюцца, паліцыя іх забірает, а гэтых отпускае, тут да. І то, што в Германии начали показывать прыхільнасць да правых, гэта ввогуле классная тэма. Это правильная тэма, потому что левые их не слухаюць, так яны ідуць к правым да тых, хто іх слухае. Это по всей Европе. Так. Так, что, давайте, сябры, яшчэ мы пагаворым про одного человека. Про одного человека. Ты, Ксюша, хочу... Так, где он тут есть у меня или нет? Я его вроде как ставил. Так, нет. Вот он, да. Да, сейчас я Франю уберу. Про Новикова я хотел, сябры, вам нагадать. Вось, я не могу не падтрымліваць таких людей, в смысле таких людей у таких абставінах, потому что я его ведаю асабіста, да, но мяне просто заўсёды пугаюць такія моманты, калі чалавек змагаўся, звяртаю вашу увагу, што ён тапіў за свету, за Ціхановскага, адседзеў, 2 раза ў турме, а зараз только потому, что он с российским пашпортом, хотя и он белорус, я подкресливаю, то, что он там был и мент, был и этот, его, значит, выкидывают из Польши, вот, и мне это так само вельмі не падабаецца, тое самае, как со Скіндаревым. И Скіндарев мне так само там не сябра. Это просто люди, и я просто понимаю, что это может коснуться любого, да. И яны вельмі разные, да, этот Новиков и Скіндарев, да, абсолютно разные. Вот. Так, что, и я просто хотел, Оксана, я звонил ему, Новикову, да, и он мне прислал, значит, в телеге, как у него дела, я просто хочу это зачитать, поднять вопрос, вот.
Значит, паводле слов Новікава, цяпер ягоная справа знаходзіцца на этапе скаргі ў радзе пры ўжондзе па справах іншаземцаў. Менавіта праз гэтую працэдуру справа павінна далей трапіць у суд. На разгляд скаргі адведзена каля 30 дзён. Не дай бог, сябры, вам камусьці з беларусаў праходзіць праз гэта. Пасля гэтага яшчэ прыкладна тыдзень можа заняць рэгістрацыя справы ў судзе. Увесь гэты час, кажа Андрэй, ён фактычна застаецца ў незразумелым прававым статусе з усімі наступствамі, якія з гэтага вынікаюць. Нагадаю вам, што ў яго жонка і дзіцё з абмежаванымі магчымасцямі. Дзяўчынка 7 гадоў, 6, не памятаю дакладна. Так, асобна ён распавёў пра спробы атрымаць дапамогу ад структур, якія павінны займацца падтрымкай беларусаў у эміграцыі. Паводле Андрэя, прадстаўніца офіса Святланы Ціхановскай, Зазулінская, спачатку пісала, што юрыст Леонід Марозаў звяжацца з ягоным адвакатам, але пасля, як сцвярджае Андрэй, камунікацыя праз электронную пошту фактычна спынілася. Сам Лявон Марозаў, па словах Андрэя, з ім кантактаваць не стаў. Чаму адказу ён не атрымаў. Пры гэтым адвакат, як кажа Новікаў, ужо ўсё растлумачыў Марозаву. І тут, што самае цікавае, што таксама інфармацыю пра сітуацыю Андрэя перадалі на ўвагу Анджэя Пачобута і Алеся Біляцкага. Пакуль што рэакцыі няма, ён кажа. Вось, акрамя таго, інфармацыю перадалі секретарцы пані Ірэні, секретарцы віцэ-маршалкі Малгажаты Гусеўскай, якая ад Еўрапарламента курыруе пытанне легалізацыі. Асобная гісторыя – это рэакцыя незалежных беларускіх медыа, сябры. Вось гэта самае цікавае. Вось, Андрэй звяртаўся на Еўрарадыё, на Радыё Свабоду, на Белсат, але адказу не атрымаў. Вось. З ім звязвалася карэспандэнтка радыёрацыі і нават запісала ягоныя адказы. Але матэрыял не выйшаў. Андрэй кажа, што журналістка выбачылася і сказала, што ёй трэба на нешта жыць. Вось, яна яму параіла звярнуцца да рэдактара радыёрацыя Яўгена Лапы. Нагадаю вам, што радыёрацыя там акцыянер Новіков, Дмитрий Новиков, который взял на работу Евгения Казарцева. Он там акционер. Влияет он на политику радиорации? Не влияет, я не ведаю, но он там акционер. Новиков так само кажа, что маўчаць і асобныя публічныя асобы, з якімі ён раней кантактаваў. Ён звяртаўся да Паўла Северынца, да Лупаша Снехты, да Кацярыны Луцкіной, да Анны Красулінай. Вось, ну вот так, сябры. Вось такая у нас барацьба, Беларусы, якія сядзелі, змагались, в нешта паверылі, вось, не могуць ввогуле нічога зрабіць, таму што Франікі, Светы, Лябедзькі, Дабравольскія робяць гаюны, змагаюцца з рэжымам тут, да, а тыя людзі, якія сапраўды змагаліся, нешта сябе уяўляюць, яны нікаму не патрэбны. Так было заўсёды, на жаль, і так, я думаю, наверно, будзе з намі, з беларусамі заўсёды, хаця, можа быць, нешта зменіцца. Цяжка мне сказаць, Ксюша, не ведаю я. Цяжкі такі момант, таму што я разумею, как за мяжой, як у турме, толькі без стражы, і вось у такія сітуацыі пападаць, гэта вельмі такой замес. Вось, Андрэй, он же там кіроўцам працуе, і ўвогуле, все как бы так складана. Так, ну што, сябры, мы у эфіры уже амаль гадзіну 45. Што там, інтэрнэт у нас як быў лайно, так лайно і ёсць. Так, давайте тады пачытаем чат і будзем тады развітвацца. Так, я зараз адключу сваю выяву, чтобы было меньше жрала трафік. Сябры, дзякуй вялікі ўсім за данаты, дзякуй, хто мне дапамагае. Я гэта вельмі цэню. Спадзяюся, што то, што мы робім, то, што раблю я, гэта вам патрэбна, і таму вы гэта такім чынам цэніце. Так, битрейт, так. Ксюша самая умная, думает, что
всем свои протоколы удалось выбить, а то и тем более родственникам запуганным. Ну, я не знаю, там, что думает Ксюша. Может быть, ей удалось, но на самом рэч, да, это такие вещи, Ну, не что... совсем не так. Просто нет, я знаю сама, я это говорю, как 2 раза ходить. То есть вообще приходили к маме 4 раза, ко мне вообще 5. И 2 раза просто без протоколов приходили и разговаривали. Но тогда не было обыска. Когда ты говоришь слово обыск, под ним подразумеваются именно конкретные действия. То есть когда берут понятых, вот это вот я называю обыск. А приходить могут, конечно же, без всяких документов. Но тогда они будут вот именно изъятие чего-то. То есть обыск подразумевает, что что-то изымут, скорее всего, там, инфекции, Ксюша, какие-то записи, когда флешки забирали, вот такое вот. Я про это. Я очень хорошо понимаю, как это работает, к сожалению, на своем опыте. когда вы Они могут ходить и в уезжали... 9 вечера, они могут ходить там... Среди ночи практически. Я знаю про это, я знаю, как к химикам ходят чуть ли не ночью тоже, там, под 12 часов. То есть они должны, по идее. Ну, то есть много всякого непотребства, но все-таки изъятие и обыск происходит все-таки документально. Обычно человек имеет право запрашивать документы. Вы в каком году Понимаю, что съехали? прав в Беларуси нету, Вы но эти сейчас вещи еще пока более-менее работают. Но я не пока, слышала. да? Откуда вы знаете? Вы когда уехали? Может, они уже давно не працуют? Нет, так я же общаюсь с теми, кто в Беларуси находится, и у кого Ага, обыски тоже проходят, чуть-чуть ага, общаюсь. понятно. Но и опять же не было никаких свидетельств пока от правозащитников. Они все-таки что-то сообщают, они же любят хайповые темы. Надо случай со Скиндеревым предоставить литовским СМИ, пусть раскрывают тему. Очень Ну, нужно, согласна. сами собой так к ним подводят. Сергей закусывая, я пайшоў з гэтага канала ад'юз. Давай. У меня по центру только заставка канала. Блин, ну да. Да, сябры, ну я выбачаюсь, но все равно глядит нас 100 человек, значит, все не так плохо. Я, конечно, извиняюсь за польский интернет-плай перед вами, сябры. Не ображайся на слова, они больно не делают. Так это не мне, это хорошо. Заявляю ответственно, як ультиматум, так это уже было. Фактично белорусов, так это тоже было. Пригласите Геннадия. Геннадия я запрашал у эфир не так давно, ён чамусьці не хоча. Ён как-то был у мяне, але чамусьці, можа я его не как бы не натхняю там на размовы, ён не хоча, не ведаю. Вот. А как вообще на это реагируют вменяемые люди, не знаю. Так, нам, белорусам, поза, поза Беларусью не подобается. Это я так понял про это, про леваков. В Вильнюсе первый раз не было. Один раз был придурок, пришел бы, но он в больнице. Так, тоже не понял. Так, ну что, сябры, тады будем з вами на гэтым развітвацца. Прабачце, калі ласка, за эфир, за интернет. Но я спадзяюся, что мы нормально прабавілі час, посидели, поразмаўлялі, магчыма, лепш панялі друга, магчыма, не, магчыма, даведаліся чагосьці новага. Ну, у любым выпадку мне было прыемна. Я спадзяюся, што Ксюша таксама, што столькі народу нас слухала Я так само, конечно. безупынна. Магчыма, на наступныя выходныя мы з Ксюшай таксама выйдзем на выходныя, паабмяркоўваем праблемы. Я запрашаю кожнага з вас, хто жадае што сказаць, ну, пішыце. Дарэчы, закончу я на тым, Ксюша, што сёння я атрымаў інфармацыю, не буду агучваць прозвішча чалавека, ну, гэта хозяйка шэлтара, яе ўсе ведаюць, вось, і карацей мне распавялі, што там былі злоўжыванні, якія, значыць, тычыліся таго, што им забаранялі карыстацца, прятали там и туалетную бумагу, какие-то моющие средства в шелтере, да, они там типа приехали с Беларуси, вось, есть у меня как бы файл, но люди, вот белорусы воевали, да, и, ну, не хотят, чтобы я это освещал, и сябры. Я зараз на развітанне звяртаюся до вас, кто не боится, асабліва меня цікавіць жанчына, которая родила ў гэтым шелтере и которую адтуль с дзіцём выставили.
Вось. Мне нужны людзі, якія могуць пра гэта распавесці, ну, даже пускай не ў прамым эфіры, но чтоб потым можна было как бы, ну, несці адказнасць, потому что я для таго і прозвішча не называю, что мало ли там як потым пойдзе, да, что мяне скажуць, что ты такое гаворыш. Мне нужен чалавек, нужны скрыны, нужны размовы. Вось. Таму што, ну, гэта то, што такое робіцца, гэта вельмі прыкра. Вось. І я вам скажу, што эта размова зараз ідзе пра пра рэчы, якія выдзялялись там, да, на палітзняволеных, на шэлтар. А вы уявіце, колькі падобнага было, што мы чуем, там зубы камусьці не вставілі, медыцыны нет, да, то вы уявляете, да, масштабы там шелтер шелтером, да, там где-то туалетная бумага, доместос, да, а у іншых сферах, коли ласка, смотрите, не вставляют там это, не оказываюць медычную дапамогу, вось как з гэтым Краўчуком, да, завтра мы будем с ним у эфіры, ён там какие-то навіны будзе мне распавядаць, як